אני מבשלת שוקיים, שוקיים עם בצל, מבשלת פה בסיר שיעועית ירוקה, ואני מכסה את הסיר עם המכסה. זה המכסה, זה סיר, אני מכסה את הסיר עם המכסה. זה מחבת, אני מכסה את המחבת עם המכסה. אני מכסה את המחבת עם המכсе. Для мужского рода будет они мехасе. Они мехаса женский род. Они мехасе мужской род. Они мехасе это сир им мехсе. Они мехаса для женского рода. Они мехасе это сир им мехсе. Они мевашелет для мужского рода, они мевашель. Pentru masculin, они мевашель. Pentru feminin, они мевашелет. Они мехаса. Eu acopер, я накрываю. Они мехаса. Они мехасе для мужского рода. Я накрываю крышкой кастрюлю.